Всем здравствуйте! Сьогодні 2024 рік, 25 грудня, 26 грудня, Четверг. Одесса. Ну, що я вам хочу сказати за Одесу? Сьогодні у нас дуже хмарно. Ночью был очень сильный ветер. Просто ураганный. Стучало, гремело. Это был ужас. И сейчас ветер продолжается. Температура в городе плюс 2, но ощущается на минусовую. Минус 5, минус 7, так точно. Мне так кажется. Может быть, Игорю Сергеевичу нет, Игорь Сергеевич? Нет, мне тоже. Тоже, да? Да. Да. Мы оделись сегодня гораздо теплее, чем вчера. Да, да. Ветер порывистый и очень холодный. Ну, что вам еще хочу сказать, что вы знаете. Вчера таки уже пошел 18-й трамвай, за который я вам, наверное, уже надоело разговаривать. Но он пошел, и первым пассажиром в нем был наш мэр Труханов. Он будет идти от Куликова поля, этот 18-й трамвай. Это такой гибридный. 18-й трамвай плюс 19-й трамвай. Вот так вот. 14-11. Да, до 411-й батареи. Так вот, мэр Одессы ехал в нем, люди заходили, улыбались. В общем, очень людям это понравилось, что пошел наконец-то трамвай. Все были довольны, радостные и счастливые. И также вчера где-то с 4 часов этот же трамвай, их, кстати, на линии всего 4. Таких. Что значит таких? Просто в 18-х трамваях 4 штуки. Да. С разницей они будут идти в 27 минут примерно. И в 4 часа вечера один из этих трамваев был рождественский. Его так нарядили красиво. И все, кто заходил с детьми, давали подарки, дарили, как сказали. Ну, я знаю, в прошлые годы были колядки, песни, концерты в таких трамваях. Как сейчас было, не знаю, честно. И также 7-й троллейбус тоже пустили и сделали рождественским троллейбусом. Это было вчера. И вчера вечером на Приморском бульваре отмечали, ой, слушай, меня сбивает, отмечали праздник Ханука, зажгли первую свечу, и тоже там люди праздновали праздник света, праздник победы. Раввин присутствовал. Ну, естественно, да. По-моему, я на нашем канале Telegram «Одесские прогулки» видео выставила. И видео, и фотографии. Ссылку и название я выставляю под каждым видео. Кому будет интересно, могут посмотреть. Если не выставила, так я сегодня выставлю. Памяти что-то моей совсем не стало. Забыла. Да. Ой, что ты знаешь в Киеве? Ты ж помнишь этого военкома Борисова, которого арестовали? У которого недвижимость высокая. Да, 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 там куча домов, квартир, да, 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 народ, да, да, да. Так вот, его вчера выпустили из киевского СИЗО. И тут же арестовали опять, предъявили ему опять какие-то обвинения, а выпустили под залог за 39 миллионов. Что-то миллионов, может, я ошибаюсь? Что такая цена, да? Цифра, да. Цифра, да. Гривен, естественно, да. И тут же опять арестовали, и вот сегодня утром, ну, я включаю новины наши одесские, и вот я услышала, что тоже говорили за него и сказали, что якобы всю недвижимость за границей арестовали и передали в собственность государства. Как ты думаешь, может быть такое? Может быть, это уже на уровне посольства там. Да. Ну, не знаю, да. Вот такое я услышала.
что дальше там будет, непонятно. Ну, да. Что у нас еще? Что у нас еще? Еще сейчас люди готовятся, конечно, к праздникам, к следующим, к Рождеству, к Крещению, к Новому году, да. Ну, Рождество до сих пор продолжается, естественно, да. Очень много продается калачей в магазинах. По разным ценам, да. Самый дешевый, что мы видели, 55 гривен, по-моему. 47. 47 ты видел? В Таврии, да? Да. Самый дешевый. Маленький, да. Ну, честно говоря, я спекла домашние калачи. Они у меня огромные, гигантские, как не калач, а как целый пирог. И такие пышные, воздушные, с изюмом, ароматные. Вкусные. Очень вкусные, да. Вкусные. А так Но как... одного уже нету почти. Да, ну и другого тоже нету, так как у нашей внучки 25-го, самой младшей внучки, день рождения, то один калач, самый красивый, самый большой, мы отдали детям. Вот. Игорь Сергеевич умял очень хорошо, да, почти весь. Да. Ну, я не знаю, вы просто понимаете, он очень большой, чтобы вы понимали, поэтому мы так и говорим за это. Это не такой калач, как в магазине, такой плоский и круглый, а он высокий, воздушный, очень большой. Почти на весь противень, вот такой вот, чтобы вы понимали, тот калач. Ну, хорошо. Просто вспомнила, какой он вкусный, ароматный. Да, Игорь? Но к Новому году люди готовятся. Да, люди готовятся. Видно, как и в магазинах, и на базарах активировались. О, боже, а что у нас, красный? Нет, у нас здесь пешеходный. А чего ж он ехал на нас? 240. Прям на нас ехал. Я испугалась. Остановился. Правым глазом я увидела его, боковым. Боковым. Что? У тебя правый боковой есть? Ну, зрение я имею в виду, боковое правое. Зрение, да. А правый боковой глаз это что? Да. Ну, да. Ой, со светом. Да, вчера отключали нам свет, сегодня тоже графики есть. Сегодня тоже обещали отключать. Нам вечером. Как будет дальше, неизвестно. Ну, все время предупреждают, что могут меняться графики, может меняться время. Даже, например, по графику, если отключили, то может что-то поменяться. И поэтому все время следим за этим. Ну, нам вчера, да, мы смотрели, не включили вовремя. Ты посмотрела, Да. они на полчаса. На полчаса продлили, да. Было у нас... Ну, Ну, честно. ну что ты здесь? Полчаса Да. Нет, это так молодцы, они в этом плане очень здорово оповещают, дают информацию очень быстро. Раньше, когда в неизвестности было, ходили Да. на улицу, выходили и спрашивали. Все соседи друг друга спрашивали. Когда включат? Да, раньше, мы имеем в виду в советское время, да и потом, да, сложно было узнать, что-то дозвониться, а сейчас это уже налажено очень хорошо, поэтому... И многие празднуют Рождество 7 числа, 6. Да, с 6 на 7, да, празднуют, вон в соседи- Украине празднуют, да, у Соседи нас. видел, они готовятся. Да, ну в этом ничего такого нет, никто этого не запрещал и не запрещает, точно так же, как 2 Нового года, Новый год и Старый Новый год. И что-то никто на это ничего не говорит и не возмущается, как некоторые наши глядачи, которые что-то, не знаю, такая реакция какая-то за то, что у нас 25-го Рождество. Я не понимаю вот этой реакции, честно. Какая кому разница, когда кто что празднует? Да.
А многие, кстати, празднуют и 25-го, и 7-го. Такие тоже есть, да. И калачи пекут, и кутю варят, и вареники. Все как положено. Так что ничего страшного. Сейчас можно в супермаркетах купить все на кутю. Ты помнишь? А, да, я не помню, мы видим, да. Это продается все. Раньше не было. А щас Раньше такого не было, да, мы покупали на базаре. А сейчас можно купить в магазине. Ну, кстати, у нас уже давно, еще до войны уже можно было купить. Продавали. Было такое. Просто раньше ты имеешь в виду в советское время? Ну и после. Нет, в наше время уже, когда Украина стала самостийной, уже всегда можно было купить. Потому что в советское время это все запрещалось. Что ты забыл? Не было никакого Рождества, это все запрещалось. Но у нас в Украине всегда это отмечалось. Всегда. Люди отмечали и Рождество, и Пасху. Так что... Покажи, дядя. Смотрите, да. Мина и Минеску. 1850 и 1889? Да. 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 Так что все, кто нам рассказывает, как нам надо жить, а как нам не надо жить, смотрите за собой, а не за кем-то. И будет вам счастье. Это точно. Да, так что покажу. Одесский листок. Владимир Зев. Зиэв. Зев. Да. Покажу вот так лучше. Ага. Он продается на втором этаже. Да, продам. Ну, такой приличный балкончик. Да. Кстати, я вот смотрела, читала статью, что цены в Одессе якобы не поднимаются на вторичную недвижимость. Стоит на месте, а то и падает, потому что очень много хотят, очень много продается. А новое, как бы есть замороженные цены, а есть такие, как и были до войны. Но это неправда, я не знаю. Нет, до войны было гораздо дешевле. Первичная, да. Было дешевле. Было дешевле, да. Я так удивилась. Ну, вторичная я еще, да, согласна. А первичная нет. Там же все ж подорожало. Бетон, Конечно. бензин, электричество. Да, как это? Ну, вторичная, да. Очень сильно падает. Очень много желающих продать, да, предложений. Очень много людей, те, которые уехали, думали, что вернутся, уже не вернутся. Ну, много людей не вернется, конечно, в Украину. Пишут, тоже я буквально сегодня прочла, что чуть ли не половина тех, кто уехал, уже никогда не вернутся в Украину. Ну, у нас вот у знакомых сын заканчивает там 9 класс и поступает учиться Да. на немецком языке. Да. Ну, так много таких, да. Мама нашла работу, и все, и там остается. Да. Очень много таких людей. Конечно, мы бы они пишут, да, вот если общаемся, когда что, хотели бы вернуться, но Очень тяжело. очень, да, уже получается, люди нашли работу, сдали на права. Вот это тоже одна наша знакомая, она в Америке. Там уже чуть ли замуж не вышла. И дочка уже вышла замуж или выходит. Плюс вот эти ребята, которые плавают, моряки. А, Они моряки, дома да. покупают в Болгарии. Ну, не дома, квартиры, чего дома. Квартиры. Да. Дома тоже. Ну, мы не знаем, это уже, да.
Тоже Да, покупают потому и с что, семьей живут. потому что они выехали, потому что были проблемы Или для них. плавали, когда война началась. Да, да, и Рейсы. уже они с рейсов приходят туда, куда они переехали, где семья. Да, да. И такие, мне кажется, так точно не вернутся. Хотя все может быть. Да, если здесь остались пожилые родители, у многих же здесь остались, поэтому тоже проблема. Ну хорошо, давай что-то о хорошем. Что-то все о грустном и о грустном. Хорошо. Да. Я в предвкушении Нового года. И что? Ничего. Мы об этом уже сказали. Нет, ну, праздник. Вот. Ну так это будет, мы уже сказали, все готовятся, и мы тоже. Ну как готовимся? Я не знаю. Предвкушение. Я не предвкушение. Мне вообще, честно говоря, не очень. Настроение совсем не новогоднее. Нет ощущения какого-то праздника, какого-то чуда. У меня желание только одно, чтобы закончилась война и все наши дети вернулись домой живыми. Да, Вот и все. Все остальное это такое. это суета. О, нам зеленый. Там зеленый, да. А я что-то не поняла, что нам зеленый. Ну, наверное, все, будем заканчивать. Как ты считаешь? Ну, еще квартальчик соседний. Ну, у меня уже так рука, Ручка замерзла. пальцы, да, так замерзли. Хотя я в перчатке, вот у меня... Ну, я мерзляка сама по себе, да, у меня... Все равно, что одевать. Какие... У меня теплые перчатки, уже пробовала разные. Бесполезно, у меня все равно мерзнут руки. Игорь Сергеевич мне все время их отогревает. Ну, значит, будем заканчивать. Да, будем заканчивать. Будьте нам здоровы, берегите себя, берегите своих близких. И пусть у всех наступит завтра.